Плывет Москва сквозь сумерки дожди, стирает снег плаксивая зима, играет ветер светом фонарей и вырывает зонтик у меня. А я стою промокший слепой, со стрепанными розами в руке, и отлетает яркой звездой окурок сигареты аташе. Ревнивый дождь пощечины жалел, я ухмыляюсь, подставляя рот. Я никогда так раньше не хотел поверить в то, что кто-то меня ждет. Не потому, что холодно ногам и бесполезно, в общем-то, мечтать, а просто я скучаю по глазам, которым должен многое сказать. Сказать, что я был, как всегда, неправ, предположить, что столько лет не срок, что от свободы все-таки устав, почувствовал вчера, как одинок. И что твой голос в трубке я узнал, узнал бы даже через 20 лет. Ты спрашивал, я не отвечал. Вот черт, похоже, я без сигарет. Смешно, конечно, я заговорил, когда морзянка выдала отбой. Нет, я вчера ни капельки не пил, я целый вечер говорил с тобой о том, что я скучаю по тебе, о том, что я так глупо поступил, и твое имя пальцем на стекле по запотевшей плоскости чернил. Восьмой этаж и желтое окно, и муж, наверное, давно уже пришел. Да что там, мне совсем не все равно, что ты и он, что он тебя нашел. Я знаю, поздно голову ломать, когда и где так разошлись пути, и как тебя мне будет не хватать. Послушай, друг, как мне к метро пройти?